Всем привет, с вами Лайф, и сегодня мы продолжаем играть в Little Nightmares. В предыдущей части мы закончили первую главу, и сейчас будем играть во вторую. Давайте. Так. Мы, получается, вышли из тюрьмы, и теперь идем в неизвестность. Нифига тут лесенки. Чё, в Хогвартсе, что ли? Да иди ты. Опа, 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 стоять, и я тебя на это догоню. Так. Чё там? Проходи, там что-то. Там комната. Я не могу туда пойти? Чё это? Ладно. О, лампа. Зажигаем. Конечно. Ау. Я здесь могу залезть? Нет, здесь не открывается. Навел. Открывается. Залазь. Понял. А сюда как? Может опять стул? Но зачем? Там ведь был проход, он бежал туда. Ладно, непонятно. Теперь понятно. Ответ сам пришел к нам. А я уже собирался уходить. Глаз. Я вижу тебя, не прячься там. Типа камера, да? Опа. А... Фу, кто это? О, это... Из той заставки, да? Вот это вот леди, чей силуэт мы видели, да? У нее статуэтка. Она набивает. Прикольно. Типа камера? Еще что-то. Ладно. Эй. Я тебя догоню. Я ж тебя догоню. Я тебя догоню и обниму. Ну или задушу. Где он? Где он? Видимо, не догоню. А нет, он здесь. Стой, вор!
Теус. Души. Ну ладно. Ты за мной идешь? Пошли. А что за ты? Не? Хватайся. Он прыгает, да? Ну и ладно. Непонятно. Идем дальше. Дверь для слабаков, да? Опять потайная дверь. Какие классные здесь портреты. Не, лучше включи. Разбиваем. И срезали себе все ноги. Отлично. Ключ. Ничего? Я думал, они здесь спрятались. Ладно. Так. Я сразу вижу вот этот рычаг. Как понимаю, до него я не долезу. Вот так. Что такое? Что это было? Ладно, не важно, что это было. Главное, что его сейчас здесь нет. А вот и ключ. Живи. А я вижу еще кое-что. Буньк. Тоже скинь его пока что. Теперь пойдем. Ау. Бей. Лифт. Да заткнись. Твою мать. Ладно, иди сюда. Там был гномик. А это оторвать не могу? Здесь это обязательно не понадобится больше. Крыса. Опять? Блин, столовки рядом нет. Проблема.
Крысу, лови крысу. Я же надеюсь, она не будет реально крысу жрать. О, послушайте эту музыку. Это выглядит как абсолютная ловушка. Ну ешь, что тебе поделать. Что я сказал? Это ловушка. Что это оказалось? Оказалось, это ловушка. Ай. Оу. Длинные руки. Да он так топчет. Кажется, нам стоит выбираться. Чё? Толкаешь? Понял. Мне кажется, ей было больно. Но это только предположение. Не допрыгнул. Вдруг. Может, я его тоже могу освободить? Сильнее давай, сильнее. Раскачаться, да понял я. Не глупый. Только куда дальше? Нет? Не можешь открыть. Там вот что-то есть. Ладно. Капкаться можешь? Можешь. Свечка, могу зажечь. Надеюсь, я не привлекаю лишнего внимания. Ой-ой. Какой ужас. Что он делает? Он слепой, да? Блять. Ебаный пол. Съебись. Съебись. Ни единого звука. Кто он нашел? Где он? Он. Может, по полтинчикам, да?
Он как будто стянул с себя кожу на лицо. Ты иди работай. Вон парни там сидят. Да, друзья. Сюда могу? Могу. Да свали отсюда. Чего? Ой, какой ты долгий. Не падай. Это было бы очень тупо. Но шляпа стильная. Здесь тоже шумно, да? Побежали. Отлично, допрыгнул. Все, нормально. Ага. Рычажок. Сюда. Треугольник. Как же бесшумно. Пускай. Нормально. Пошел ты. Ботинками кидается. Зажигай. Надеюсь, он не будет сюда совать свои руки. Нифига. Кладбище ботинков. Ой-ой-ой. Ау. И ботиночные монстры. Ой-ой-ой. Забирайся. Куда дальше? Ой, дальше далеко. Ха! Лох. Никчемный. Блять! Эй, ты че через трубы ходишь? Ящик, ящик. Многопалевно. Может, залезть надо было? О, нет. Он проверяет. Где моя обезьяна? Я здесь оставлял обезьяну. Теперь они мне помогли.
А вот обезьяна. Чего? Проваливаешься? Завали ебало. Ладно, залазь. Да. Только не чекай здесь. Не вижу смысла мне вылезать. Здесь побезопаснее будет. Что у нас тут? О! Самый лучший момент разглядеть ее лицо. Она уже отвернулась. Погоди. Возьми обезьянку. Он не слышит? Нет, я сваливаю, я сваливаю. Тихо. О, нет. О, нет, пошел вон. Толкай, толкай, толкай. Все, не повез? Или как? Нет. Да ладно. Я немного не вовремя. Он сейчас вылезет оттуда по-любому. Окей. Кажется, сейчас будет опять погоня. Твою же ж. Бежим, бежим, бежим. Ботинок. Бежим. Походи. Спец. Гномик. Так, куда мы? Наверх? Залазь. Какой же он стрёмный. Может, у него рояль уронить? Круто. Почему он не побежал? Так я же свечку зажег. Сохранение было вверху. Ладно, не важно. Залазим.
Зачем ты отпускаешься? Ну, прикольно. Ну, прикольно. Залазь. Хватит ронять книжки. Хоть. Не надо играть на нем. Вот. Теперь точно допрыгну. Да не роняй книжки. А я прям к нему. Там книги падают, не слышишь? Эй, ты! Вот это зря. Слишком рискованно. Ну, залезь, залезь. Не могу. Пойди здесь. Мне хана. О, нет. Надо было бежать, кажется. Здесь. Подъем. Это всего лишь кошмар. Стоп, а здесь могу залезть? Могу. Почему нет? Ай, конечно, сейчас все попадает. Прям ему на голову. Нет, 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 убери руки. Ищи, ищи. И... Сейчас будем делать ловушку Джокера. Да я там! Что ты ищешь? Вот падла. Давай, ищи там, давай. Говнюк. Чё это не ищешь? Только сюда подойди, начнешь искать. На тебе на голову. Сейчас полезет. Да блин. Это было бесшумно. Какая-то.
Все. Я надеюсь, там ковер. Ну, тоже подойдет. Не слышит? Нормально. Ну, я вижу очаг. Шкатулочка. Еще весьма привлекательная кнопочка. Нажимай. Нажимай. Что ты не жмешь? Ой. Прикольно. Он, надеюсь, открытый. О, нет. Да иди, там телек работает. Может быть, я могу. Пофиг, прячься. Хватайся. Ничего. Иди телек выруби. Придурок. Погнали. Хватайся. Пошел вон отсюда. Спалили. Ну, это что-то меня убьет. А стоп, а не легче мне перепрыгнуть? А, понял. Нет, еще. Берись, еще. Ну, это будет делать не обязательно. Перепрыгнуть. Да не уезжай. Давай обратно. Ладно. И хоть. Что за колбаски там висят? Не... Давай вниз прыгни, да? Зажигаем. Че не могу дальше? А, понял. Да. Ага.
Да. Куда? На руку. Отлично. Прыгнул. Проверяет эти места. Да опять! Зачем на руку прыгаешь? Там нужно, наверное, к той решетке. Он ломается, ему руки отрубить. По-любому. Эти. Сюда. Какую руку? Какую руку? Тут, значит, сюда. Не, нужно лучше оттуда, там ближе. Сейчас он поменяет. Оп. Главное, не на руку. Оу! О-хо-хо! Он не очень добрый. Я думаю, он больше угроз не представляет, да? Твою же! Отвали! Падла. А ты? Фу. Кажется, еще одна глава пройдена. Мы упали? Проспайся. Я предлагаю на этом закончить. Всем спасибо за просмотр. Мы играли сегодня в Little Nightmares. Пошли еще одну главу. Продолжим еще в следующих сериях, конечно же. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.